Денис в итоге в итоге был, значит, арестованы высоко, высокопоставленные чиновники, среди них подполковник службы безопасности, заместитель прокурора области и уволен прокурор области Анатолий Ковальчук. Вот эти вот аресты, они вот что читают люди, они дадут результат? Добрый вечер, студия. А, ну, на самом деле мы сейчас находимся в Клесове. Это село в Ровенской области и один из центров нелегальной добычи янтаря. Вот здесь, вокруг этого села, есть множество клондайков, как их называют здесь. И практически все местное население работает на этих приисках. Громкие аресты, которые произошли, здесь очень сильно обсуждались. Действительно, люди говорят, что такого они не помнят, чтобы вот настолько высокопоставленных чиновников задерживали. Поэтому как бы это все обсуждается очень живо здесь, но в то же время есть, скажем так, некие странности, потому что одни клондайки продолжают работать, другие закрыты, где-то в ночью, например, выходят и работают определенные люди, которым почему-то разрешается это делать, другим людям не разрешается это делать. Все очень выборочно. Вот здесь рядом со мной сейчас стоит Александр Васильев, это депутат областного совета. Есть люди, жители этого села. Я думаю, что вот лучше бы они сейчас скажут, что у них действительно происходит. Кроме того, эти люди уже не первый год просят легализовать старательскую деятельность. Они хотят работать легально. Они хотят, чтобы правила были установлены одни для всех, а не так, чтобы перед законом, скажем так, они были преступниками и э, приходилось платить за крышу, как сейчас, э, ну, по большому счету, они все это делают. Э, чего тут скрывать? Поэтому вот э, давайте сейчас узнаем, во-первых, у Саши, э, что произошло, то есть с чем связаны аресты как считаешь ты? Ну, я вважаю так, что такого, действительно, как говорит Денис, еще никогда не было. Ну... Ми будемо сподіватися, що це перший, так як то кажуть, крок до того, щоб до легалізації цього бізнесу хотілося б звернутися до депутатів, які сидять там в залі, щоб вони на сесії все ж таки легалізували закон про старательську діяльність і подумали про тих своїх простих людей, які, яким немає більше де заробляти, А це дійсно так і є. Тут дуже багато людей живе на полісі, реально немає куди їм подітися. Це єдиний заробіток, який вони можуть собі там знайти. тут. Хотілося б, щоб ви проголосували за цей закон, бо подумайте, я не знаю, вам ще на вибори треба йти. І хотілося б, щоб і люди вас потім підтримували, а не так, що там. Говорить, я дуже дякую Ігорю Мосійчуку, Сергію Євтушку і ще там багатьом депутатам, які все ж таки нас чули, створили робочу групу, приїхали до нас, в клесів разом з нами писали тут закон 30 тридцять Хотілося б, щоб ви подумали іменно про простих людей, а не про олігархів і там різних там інвесторів. Я вам кажу, що видобувна галузь. Не потребує інвесторів там. Переробка, можливо, так. А видобувна, тут люди розберуться і самі. Просто треба так зробити, щоб вони не хавалися, і після них не буде пустині. Буде все зроблено, екологія, буде все соблюдатися. От такой вопрос сразу, І хто-то, може, хоче розказати. От скажи. Э... Не кажется ли тебе, что вот эти аресты, они были проведены выборочно? Всех ли наказали, кто в этом реально виноват? Я знаю, что у вас здесь живут сотрудники МВД, ты мне говорил в прошлый раз, я здесь уже не первый раз сюда приезжаю, что они реально заняты, скажем так, занимаются крышеванием, что здесь по домам ходят прокуроры и берут деньги у людей за то, чтобы разрешить им дальше добывать янтарь. Вот эти люди наказаны, всех задержали или не всех? Ну, затримали декілька тільки, скажімо, людей, але є деякі такі непорозуміння. Там написали в інтернеті, що затримали якогось там Вушатого дуже серйозного кримінального авторитета. Ну, тут більшість людей знає цього так називаємого Вушатого. Це бурштинщик, який. Реально простые рядовые бурштинчик, ну никакие не авторитет. авторитет. Если он криминальный авторитет, то я, тогда, я уже не знаю, тогда, кто. И кто тут эти все люди. То мы тут все криминальные авторитеты выходим. Ну, в общем, действительно, ситуация очень непростая. Потому что здесь вот э, в Клесове, например, сейчас никто не работает. И, ну вот, скажем так, стоит нацгвардия рядом и на вот этих приисках. Люди сейчас пока сидят по домам, у них нет возможности дальше зарабатывать. Но в то же время вот в соседней Житомирской области там не произошли никакие облавы. Там есть такой очень большой прииск, он называется, ну, как его тут называть, Корабель. Это вот возле села Обыща, это Олевский район. И там все замечательно продолжает работать, там работают смены, вот как мне здесь рассказали только что все эти люди. То есть, ну, скажем так борьба с этим явлением, она происходит выборочно. И, кроме того, борется со следствием, а, к сожалению, не с причиной. Потому что первопричина вот этого всего нелегального бизнеса, она заключается в том, что до сих пор нет нормального закона. И никто не может э, заниматься этой деятельностью легально, так, чтобы платить налоги, чтобы претендовать потом на пенсию, чтобы наполнять местные бюджеты. К сожалению, этого нет, э, хотя вот все люди, я думаю, поддержат. Может, вы что-то скажете? То есть, вы хотите работать легально? Готовы ли вы к этому? Мы давно уже работаем над этим питанием, чтобы его развязать подальше, чтобы ну, продвигались, как кто вперед, вперед. А мы весь час лишаемся на месте. І наші можновладці більше вони усугубляють цю проблему, а не розв'язують її. Хотілося б, щоб вони трошки задумалися, що люди ж теж довго терпіти не можуть цього, цього безпорядка. Він нам вже не подобається. Ми хочемо працювати легально. Скажіть, а якщо тут інша робота? вот у вас є якась альтернатива? Говорять, вот не нужно вообще добувати янтарь. Не нужно его мыть, йдіть устраивайтесь на іншу роботу. Ви можете где-то У нас в межах населеного пункту знаходилося було п'ять каменодробільних заводів. На даний момент працює один. З цих чотирьох люди не знають, де ну, заробити копійку. Якщо і є щось трошки, як каже, наладан, дихає, то зарплата саме більше це півтори-дві тисячі. За эти деньги невозможно не то, что прожить, а семью, а тем более прокормить не можно, а заплатить э, коммунальные послуги, того, что у нас селище, будинки коммунальной власності и так само. Ну, это тоже сейчас тарифная политика. у ну, нас тоже, тоже, касается в этой мере. Но... я думаю, примерно понятно вот настроение людей, которые здесь стоят. Поэтому, если хотите...